Bonjour chers amis, aujourd'hui on va parler de la фонетика française. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня речь пойдет о французской фонетике. Рассмотрим носовой звук «н». В данном видеоуроке представлены только два буквосочетания. Конечно же, это далеко не единственные, но они вызывают определенные трудности в понимании, когда именно и «н», и «м» звучит носовым звуком, а когда «и» дает обыкновенный гласный «и». В словах «и» будут произноситься как «им», «ин». Нам нужно помнить, что буквосочетание и «н», и «м» на конце слова произносятся носовым «л», так же, как и перед произносимым согласным звуком. Перейдем непосредственно к примерам слов с буквосочетанием «ин» для начала. «Ин» выделен у нас красным, произносимые согласные выделены фиолетовым, а гласные, из-за которых данное буквосочетание не будет давать носового звука, зеленым. Получаем следующее. Inouï, initiation, inoubliable, inattentif, international. В данном слове innocent мы видим удвоенную «н». Удвоенные согласные читаются как одинарные. А далее следует гласный, поэтому носового не будет. Innocent, indépendant, interjection, initiative, inutile, inétanchéité, incorrect, informé, inuction, infection, inattaquable, installateur, inéducable. Последующие два слова. Vin, vin. Два идентично звучащих, но разные по написанию. Вино и число 20. Vinage, pain, voisin, voisiner, voisine, lin, linon, bineur, synaptisé, fin, fine, finale, Солан, rinçoir. Теперь перейдем к примерам слов с буквосочетанием «им». Imperméable. Также мы видим удвоенную «м» букву. Immobile, immanent, immigration, impossible, timide, timbreur, limon. В последующем слове у нас также есть и «м», и «н». Мы видим произносимый согласный «б» звук, поэтому будет носовой. Pain. Следующая буквосочетание «ин» стоит перед гласным «а», поэтому носового не будет. «Ин». Pain, bina. То же самое в последующем слове. Pain, pinelle, piment, dimension, dimanche, simple, simulation, ciment, fendrier, colimaçon, délimiteur, nimbé, удвоенное «м», rimel, rimbaldien, rimeur, kimberlite, kimono, animal, alimentaire, chimie. Bon, c'est tout pour aujourd'hui. Merci bien pour votre attention.